गणपतियायो रे लाल धर गणपतियायो रे गणपतियायो रे लाल धर गणपतियायो रे भोला गए मर्दन की ना चंदन चौकी धाय गुराने मर्दन की ना तन का चेतन समेत बनाए पुतला दीना चंदन चौकी धाय गुराने मर्दन की ना तन का चेतन समेत बनाए पुतला देना सुंदर बालक दिव्या शक्ति से जीवित कीना गौरा माने वही गणेश कहाय लाल हर गणपति आयो
चांद मुंदियो है किस लाडली ने तुझे जन्म दियो है, जन्म दियो है तुझे जन्म दियो है, जन्म दियो है तुझे जन्म दियो है, किसने दियो उपदेश लाल घर गणपति आयो रे आयो रे गए कैलाश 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 भोला गए कैलाश गोराश नान रचायो रे आयो रे गणपति आयो रे लाल घर गणपति आयो जन्म दियो है मात गोरा ने मुझे जन्म दियो है, जन्म दियो है मुझे जन्म दियो है, जन्म दियो है मुझे जन्म दियो है, भोला ने दियो उपदेश लाल घर गणपति आयो रे गणपति आयो रे लाल घर गणपति आयो रे भोला गए कैलाश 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 भोला गए कैलाश गोरा नान रचायो रे आयो रे गणपति आयो रे लाल घर गणपति आयो रे गौरा माँ के तुम हो दुलार गौरा माँ के तुम हो दुलार निर्मल माँ के बेटे प्यारे निर्मल माँ के बेटे प्यारे काट दो सारे कलेश लाल घर गणपति आयो रे आयो रे गणपति आयो रे लाल घर गणपति आयो रे भोला गए कैलाश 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 भोला गए गोराश नाल रचायो रे आयो रे गणपति आयो रे लाल घर गणपति आयो
आयो रे लाल धर गणपति आयो रे गणपति आयो रे लाल धर गणपति आयो रे गणपति आयो रे लाल धर गणपति आयो So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra. And say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खण्डितं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा सि नित्यं मृतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चातात् अवपुरस्तात् अवो उत्तरातात् अवदक्षिणातात् अवचोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं गृहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरोम् गणादीन् पूर्वमुच्चार्य गणादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं गकारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वारशान्तरूपं बिन्दुरुत्तरूपम्
నాదల్ సన్మానం సౌహితాసంది పైషా గణేశ విద్యా గణక ఋషి నిద్రే గాయత్రీ ఛంద ఓం నేతాయ నమః గణపతయే నమః ఏకదంతాయ విద్మహే వక్రతుండాయ ధీమహే తన్నో దంతీ ప్రచోదయాత్ ఏకదంతం చతురహస్తం పాశమం కోశధారణం రథం చ వరదం హస్తైరధీరాణం మూషకధ్వజం రక్తం లంబోదరం శూర్పకర్ణకం రక్తవాసుకం రక్తగంధానులిప్తాంగం రక్తపుష్పై సుపూజితం భక్తానుం కంపిలం దేవం జగత్కారణం అచ్యుతం ఆవిర్భూతం విష్ణుయాదౌ దేహ పురుషాత్ పరం ఏవం జాయతి యో నిత్యం సంయోగీ యోగినాం వరః నమో వ్రాతపతయే నమో గణపతయే నమో ప్రథమపతయే నమస్తేస్తు లంబోదరాయ ఏకదంతాయ విఘ్ననాశినే శివస్తుతాయ శ్రీవరదమూర్తయే నమో నమః సాక్షాత్ శ్రీగణేశ సహజీ శ్రీ నిర్మలా దేవి నమో నమః. Добрый вечер, дорогие братья и сестры! Приветствует вас Карелия на берегу Онежского озера, город Петрозаводск. Давайте поднимем кундалини в рыбном поле. Теща Матич. Меня зовут Евгения, если кто-то еще со мной не знаком. На позапрошлом занятии, на вебинаре, мы вам рассказывали о водопадах Карелии, а также о парке, горном парке Рускеала. Сегодня мы покажем еще несколько видео красот с Рускеалы. А кто не был на вебинаре, это горный парк, мраморный карьер, где раньше добывали мрамор. Я в этом году побывала со своей семьей в Рускеале, где делали уже второй раз, вот второй это был фестиваль, симфонический оркестр играл в горном парке, это было очень классно, это международный фестиваль, там пела оперная певица из Китая, вот наш симфонический оркестр выступал, еще много гостей было. Вечером с подсветкой на камне было очень красиво. Был красивый свет, света сверкало, и еще живая музыка и живой голос звучал. Сейчас мы покажем несколько видео. Проникнитесь красотой Рускеалы.
разных краях, оставляем мы сердце частицу. Памяти бережно, бережно, бережно встречи храня. Вот и теперь мы никак не могли не влюбиться. Как не любить несравненные эти края? Долго будет Карелия. Thank you.
Джей Шри Матаджи, вот так красиво в Рускеале, приезжайте, наслаждайтесь красотой, чистым воздухом, водой и мрамором. Теперь давайте почистимся, помедитируем, поднимем кундалини, выровняем поле. Откроем ладони, внимание высоко над головой, три раза звук ОМ. Опустим руки к земле. Мать-Земля, пожалуйста, почисти нас, питай все негативные энергии. Мантра Адиб Хоуми Деви. Откроем руки. Ом. Правой рукой помассируем родничок. Мать, пожалуйста, усиль нашу самореализацию. Укрепи нашу самореализацию. Спасибо, что ты дала нам нашу самореализацию. Внимание над головой. Левая рука открыта, правая к земле. Внимание на левый канал. Три раза звук СА. Пою мантру Махакали Бхайрава. Звук СА. Правую руку откроем, левую в эфир. Внимание на правый канал. Три раза звук хам. Мантра Махасарасвати Хануман. Хам. Достаточно, откроем руки. Ом. Правая рука открыта, левая к земле.
Мать, ты есть Шри Ганеша? Мы хотим заслужить твое внимание. Сделай нас чистыми, невинными, мудрыми и проницательными. 12 имен Шри Ганеши. Сумукха, Каданта, Капила, Гаджакарнака, Ламбодар, Виката, Викхнанаша, Ганатхип, Тхумракету, Ганатьякша, Халачандра, Гачананах. Мантра Шри Ганеша 3 раза. Откроем руки. Ом. Левая рука открыта, правая к земле. Держим во внимание первый левый. Мантра Нирмал Ганеш. Откроем правую руку, левую к земле, правая Муладхара. Мать, только ты уничтожаешь все демоническое, все негативное, что атакует нас изнутри и снаружи. 2 раза мантра Шри Картикея. Откроем обе руки. Внимание высоко. Ом. Правая рука на колени, левую приподнимем немножко выше. Мать, пожалуйста, сбалансируй наше эго и суперэго. Поддержим руки. Руки на одном уровне. Ом. Поднимем наше внимание на наби-чакру. Солнечное сплетение. Мать, пожалуйста, сделай нас удовлетворенными, умиротворенными, довольными всем, что мы имеем. Мантра Лакшми Вишну. Внимание на центральное сердце. Великая Дурга, открой наши сердца, дай нам бесстрашие. Научи нас быть радостными, спокойными,
умиротворенными. Вдохнем и на выход, на выдохе простучим центральное сердце. Чия чагадамба, чия чагадамба, чия чагадамба, чия чагадамба, чия чагадамба, чия чагадамба. Правая рука на центральном сердце, мантра Дургамата Джагадамба. Поднимемся на Ишуди чакру. Мать, пожалуйста, сделай нас дипломатичными, непредвзятыми свидетелями всего происходящего, всей драмы. Мантра Радха Кришна. Перенесем руку на правую сторону Вишудхи. На левую. Ой, извините, на левую. Я ни в чем не виновен. Я чистый дух. Дух ни в чем не может быть виновен. Не виновен. Не виновен. Мантра Вишнумайя. Еще раз Вишнумайя. Правую руку откроем, левую положим на правую Вишудхи. Мать, пожалуйста, сделай мою речь мягкой. Убери все грубые слова из моей речи. Научи меня уважать себя и других. Мантра Ишода Драупади. Еще раз. Откроем руки. Внимание еще на Вишудхи чакре. Правую руку в пучок, пальчики на яринную впадину. Еще раз Радха Кришна. Мой, пожалуйста, сделай нас непредвзятыми свидетелями всего происходящего. Также держа пальчики в пучок на хамсу чакру. Мантра Хамса Чакра Сванини. Достаточно. Откроем руки. Внимание в сахасраре. Ом. Мать, пожалуйста, поднимись в наши сердца. Открой наше сердце. Научи нас любить всех так, как ты нас любишь. Я есть дух. Я есть Шива. Мантра Шива Парвати.
Мы, пожалуйста, приди в наши головы. Расслабь, открой наши аги, чакры. Научи нас прощать, как ты нас прощаешь. Мантра Марии Иисус. Мать, пожалуйста, приди в нашу печень. Ты наше внимание. Ты наш учитель, наставник, ты наш гуру. Мантра Раджа Лакшми. Еще раз пройдем вниманием бандан. Сердце, голова, печень. Сердце, голова, печень. Внимание от основания позвоночника вверх, высоко над головой. Ом. Мантра Махалакшми Ганеша. Шри Кальки, Шри Матаджи, мантра. Пропоем тройную мантру. В преддверии пуджи Шри Кришны посмотрим сегодня лекцию матери, посвященной Кришне. Сегодня великий день. Для всех нас. Для того, чтобы ликовать. Потому что само первородное существо инкарнировалось на этой земле как Шри Кришна. Так много аспектов его существа было описано вам в столь многих моих лекциях. Но самый великий аспект этого первородного существа в том,
что он был Йогешвара. He was the god of yoga. Он был богом йоги. Йогешвара. He was the lord of. Он был our union. Богом нашего союза с божественностью. Without his permission. Без его разрешения. Without his sanction. Без его санкций. Мы не можем быть сахаджа-йогами. He was Yogeshwara. Он был Йогешварой. And a real yogi is a настоящий йог – это личность, who gets, которая this Yogeshwara awakens получает пробуждение Йогешвары внутри себя. The word yoga, слово йога, that we understand, как мы это понимаем, union означает союз нашего внимания attention with the divine. С божественностью. But still we do not realize, но мы все еще не понимаем скрытого смысла этого. Что это означает? What should happen? Что должно произойти с нами? Конечно, вы получаете силы. Как только вы становитесь духом, вы получаете силы. Одна из сил, которую вы получаете, это сила коллективного сознания. Это также дар Шри Кришны. И вы начинаете ощущать коллективность. Ваше эго и суперэго всасываются так, что вы избавляетесь от ваших карм и ваших условностей. И возникает новый росток, новой жизни, в новой эре. Но все равно, в чем особенность величия Йогешвары? В том, что он есть Ишвара. Ишвара всех йогов. Какова его способность? What is his, в чем его nature, природа? That for him everything, в том, что для него все является игрой, лилой. Для Шри Рамы это не было игрой. For him, для него life was жизнь a platform on была базисом, на котором он должен был показать, how to lead, как вести очень дхармичную жизнь, как Мариада Пурушоттам. Но Шри Кришна пришел для того, чтобы показать, что он является Лиладхара, тем, кто играет в игру. The whole thing is a play. Все есть игра. The whole universe is a play. Вся вселенная – это игра. Все, что было создано Адишакти, all these three gunas is все эти три гуны – ничто иное, как игра. And that's what и именно так he manifested in his он проявился в собственной инкарнации. But still, what is Yogeshwara? Но все равно, кто такой Йогешвара? Лиладхара – это тот, для кого вся вселенная – игра. That he is at the axis, потому что для него взаимодействие со всей периферией не что иное, как игра. Потому что все ложно. Все, кроме вашего духа, ложно. Все, что происходит, шутка, драма, можно сказать. Ничего серьезного. Дух – это единственная истина внутри нас. Все остальное – неправда. Не может быть много типов истины. На санскрите есть только истина и ложь, сатья и асатья. Там нет 10 слов для истины. Так что, когда это происходит, когда это великое событие происходит внутри вас, когда вы становитесь единым с Духом, вы получаете силы. Даже без того, чтобы ваша зрелость достигла этого уровня,
your understanding is или ваше понимание достигло этого уровня, and your heart и ваше сердце открывается, и вы получаете силы. Начнем с этого. Так что вы имеете веру с открытым пониманием. Вы должны иметь веру вместе с опытом этого. Так что начинает работать, когда вы начинаете использовать ваши силы. Вы видите, что это проявляется. Иногда вы поражаетесь тому, как поднимаете кундалини у людей, как вы привлекаете людей, как вы даете им реализацию, как вы лечите людей. Вы поражаетесь, как это получилось. Так что мы можем сказать, что все это встроено внутри вас и начало проявляться. Но там гораздо больше, что все еще должно проявиться, что должно установиться и дать вам рост. Одна из важных вещей – это Йогешвара. И в этой точке мы должны понимать, что все это только в том случае, если вы следуете пути Йогешвары, и без этого вы не можете установить себя полностью. Так что Кришна сказал, оставьте все ваши родственные связи. Дхарма – это родственные связи. Такие, как ваша сестра, брат, все это имеет дхарму, такую как стри дхарму, женская работа. Затем вы можете сказать, что есть раштра дхарма. Сегодня также День независимости Индии, и это раштра дхарма, то, что мы патриотичные люди. Быть патриотом своей страны – это раштра-дхарма. Также у вас есть самая-дхарма. Обязанности по отношению к обществу. Это самая-дхарма. Затем у вас есть патхи-дхарма. Обязанности мужа, обязанности жены. Все обязанности называются дхарма. Потому что вы должны это делать. Это ваши обязанности. Они формируют ваши дхармы. Но он сказал, оставьте все эти дхармы, оставьте все эти обязанности и полностью отдайтесь мне на милость. Потому что теперь вы коллективное существо. И теперь, когда вы стали едины с ним, он заботится о ваших дхармах. Он заботится о ваших родственных отношениях. Он очищает их. Он делает их чистыми. Так что вы просто отдайте себя полностью ему на милость. Он сказал это только Арджуна. Не всем. Он не сказал это всем. Они не заслужили этого. Или он не считал правильным сказать им это. Но я думаю, что вы верные люди, чтобы знать это. Я говорю вам это. Забудьте все другие обязанности, все другие вещи, но выполняйте свои обязанности по отношению к коллективному существу, к вашему коллективу. Но он есть Йогешвара, это главное. И чтобы воздать должное ему, самое важное в том, чтобы вы развили эту чистоту Йогешвары. Для него не было нужды в очищении. Он был настолько чистым. Он источник чистоты. Ему не нужно было очищение от низких инстинктов человеческих существ. Ему не нужно было ничего делать с собой, чтобы подняться из майи, как это говорится. В особенности на Западе, как вы знаете, мы создали ад для себя, настоящий ад. Все виды извращенных идей находятся внутри нас. Для Йогешвары это не что как майя, абсолютная грязь. И никогда ему не приходило в голову, что такие вещи возможны. Настолько шокирующие. В день его рождения, я хотел бы сказать, что
Это его день рождения. И если бы он родился в это время, то он тут же ушел бы. Без всякого сожаления. Меня достаточно. И также, если бы он познакомился с западной культурой, он был бы очень сильно шокирован, сказал бы: «О, Бог, это немыслимо, я не приду сюда». Несмотря на то, что во время, когда он родился, была дхарма, и были люди, которые понимали, что хорошо, а что плохо, и не было ничего из этих бессмысленных вещей, он пришел как Йогешвара, чистый. Есть одна история о нем. Однажды его жены хотели пойти одни. Что для него были жены? Ничего. Всего лишь порядок. Ничто не могло быть привязанностью для него. Он женился, потому что должен был жениться на своих пяти принципах или пяти элементах. Так что он превратил их в женщин и женился на них. Он должен был жениться на 16 тысячах женщин, потому что у него было 16 тысяч сил. Он должен был направить их силы через чьи-то тела, так что они пришли как женщины. Для него это не были взаимоотношения как с женой, но чистые отношения. Для него секс вообще не существует. Он был выше этого. Так что не было никаких вопросов искушения или извращения. История о том, как однажды его пять жен хотели уйти и помолиться святому, который появился там, великий святой. Но он находился на другой стороне реки. Так что они хотели пойти поклониться ему. И они выбрали подходящее время, когда они могли пойти и увидеть его. Когда они подошли к реке, им сказали, что она разлилась, и они не могут перейти ее. И в это время ее нельзя перейти. Но они чувствовали, что очень неблагоприятно, если они не пойдут. Это было очень благоприятное время, и они хотели попасть в это время и поклониться этому гуру. Так что они пошли к Кришне и спросили, как мы можем попасть на другой берег, река разлилась. Он сказал: «Неужели? Это не имеет значения. Пойдите и скажите реке». Это была река. Тапи. Он сказал: «Пойдите и скажите реке, что у вас есть муж, Шри Кришна, и он является Йогешварой». Это означает тот, кто никогда не допускал никаких сексуальных отношений с ним. Йогешвара означает человека, который не допускал никаких сексуальных связей. Это невозможно. Невозможно представить себе подобное, хотя он допускал это, но он никогда не допускал этого. Хотя он был, все равно его не было. Подобно лотосу. Если он не допускал подобных действий, это возможно только для него. Не для кого больше, потому что он инкарнация, но он не человеческое существо. Только инкарнация может сделать это. Если кто-то начнет говорить: «Я Шри Кришна, я делаю то, я делаю это», он очень напыщенный. Вы должны быть слышали о нем. Невозможно стать таким. Только инкарнация может сделать это. Это означает, что Йогешвара – это тот, кто инкарнировался. Так что они пошли и сказали реке: «Если он Йогешвара, тогда, пожалуйста, расступись». И она опустилась. Так что они перешли на другую сторону, сделали пуджу гуру, и когда пошли обратно, река снова разлилась, и они не могли перейти ее. И они вернулись к гуру.
Вы понимаете, это признак хорошего гуру или настоящего гуру, инкарнировавшегося гуру. И они сказали, понимаете, мы не можем перейти реку, она разлилась. Он сказал, неужели? Но как вы пришли? Шри Кришна сказал, что если он Йогешвара, река опустится. После такого ответа он сказал, хорошо, пойдите задайте вопрос, верно ли? Что я Бхукта? Это означает, что я съел всю пищу, которую вы принесли, но я не наслаждался ею, она не доставила мне удовольствия. Тогда пусть река расступится. Они пошли и сказали так реке. Я имею в виду, что они не могли поверить. Потому что накормили его. Какую бы еду мы ни предложили ему, если он не ел никакой еды, тогда расступись. И река расступилась. Так что мораль всего этого в том, что он ваш идеал. Идеал. Снова в этом отношении Шри Кришна. Не так, что вы думаете, что вы идеал для остальных. Это большая ошибка, которую допускают сахаджи-йоги. Они мгновенно думают, что теперь они стали Шри Кришной. Или они стали чем-то более великим. Или что есть идеал, который они... питали в себя. Это не так. Одно необходимо знать, что это идеал, которого необходимо достичь. И ваши глаза должны быть на этом идеале. И ваше движение должно быть к нему. До этого, если вы упадете в какую-то из этих вещей, ложь, извращение или эти бессмысленные сексуальные вещи, вы должны знать, что вы очень сильно упали. Это одержимость, которая управляет вами. Это идеал, это инкарнация. Вы не инкарнации. Как вы не можете стать инкарнацией. Но они свет, который освещает путь, по которому вы идете. Он ведет вас в область, где они короли, где они боги. Он Ишвара. Он ваш Ишвара. Вы не Ишвара. Но, по крайней мере, будьте йогами. Прежде всего, мы должны быть йогами, тогда он наш Ишвара, а иначе он не захочет управлять вами. Что мы должны делать, это прежде всего стать йогами. Один из признаков йога в том, что он в своей сексуальной жизни крайне чист. Должна существовать абсолютная чистота. Через некоторое время нужно подняться выше этого. Ваши отношения с другими людьми, ваша сестра это или ваш брат, или любая другая женщина, или любой другой человек, в них должна быть полная чистота. И это крайне важно. В странах, таких как Индия, люди крайне коррумпированы. Очень коррумпированы. Крайне коррумпированы. Вы можете дать им 5 рупий и купить любого. Очень коррумпированы деньгами. Но люди не настолько аморальны. Они знают, что такое нравственность. Я имею в виду, что если они делают аморальные вещи, то знают, что это аморально. На Западе аморальность стала общепринятым делом. Для них понятие нравственности должно исчезнуть.
потому что не существует аморальности. Делай все, что заблагорассудится. Люди не думают об аморальности. Они не хотят говорить об этом. Это викторианство. Если кто-либо начинает говорить, что это должно быть нравственным, то они скажут, что он лицемерит. Я имею в виду, что они не могут представить себе, что может быть какая-то связь между человеческим существом и нравственностью истинным образом. Это большая проблема здесь. Это самая большая проблема здесь. Коррупция – это такая вещь, которую вы можете избежать. Потому что если ты не коррумпирован, то хорошо, ты можешь быть таким. А моральность – это такая вещь, что... Если вы живете в безнравственном мире, то он воздействует на всех. Например, нравственная женщина идет по дороге, есть мужчина полной похоти, который смотрит на нее. В любом случае, она теряет свою целомудренность. Она никоим образом не хочет привлекать его или что-то еще. Она не хочет терять свое целомудрие, но то, как он смотрит на нее, вы понимаете. Несмотря на то, что у нее есть простые методы, она, возможно, ответственна в некотором отдаленном смысле в разрушении его целомудрия, его нравственности. Даже маленький ребенок, простой, невинный ребенок, но если есть грязный человек с грязными глазами, у него могут возникнуть очень грязные чувства к ребенку. И хотя этот человек сам грязный и все такое, и мы можем сказать, что это не действует на ребенка, но некоторым образом это становится объектом, некоторым видом вастху, как вы это называете, тем, что делает другого человека еще более низким, чем он есть. Даже обычная картина, которая ничего собой не представляет, попадает туда же. Любая нелепая вещь, которая вызывает грязные чувства, потому что в современное время я видела, что возникло так много символов. Я имею в виду, что моими глазами я даже не вижу, что в них что-то не в порядке. Мои глаза, потому что я слишком невинна. Мои глаза не могут видеть, что что-то не в порядке, но если есть кто-то, кто эксперт в таких вещах, он мгновенно скажет: «Взгляните на это». Я хочу сказать, что просто невозможно понять, как человеческий ум плетет паутину кругом и создает кружево для того, чтобы разрушить себя и разрушить других. Так что, для того, чтобы поклоняться Йогешваре, вы должны знать, что наши отношения с каждым в этом мире должны быть чистыми. Он играл во много игр в течение своей жизни. В то время, когда он пришел, вся страна была абсолютно во власти фанатичных идей о религии. Если бы Фрейд был там, он бы сказал: «Все это ерунда, вы понимаете? А что такого? Продолжайте дальше». Кришна не сделал этого. Он хотел разбить все нелепые оковы традиции и фанатизма. Но он сделал это в очень прекрасной манере, сохраняя отношения абсолютно чистыми. Люди спрашивают, был ли он женат на Радхе. Вы знаете, что он женат на ней навечно, не имеет значения. Но он на самом деле провел свадебную церемонию сразу в тот день, когда родился. Его отец перенес его через реку и положил на берег реки, когда сам Брахмадева пришел на эту землю. Вот почему он всегда носит желтые одежды. Как благословение Брахмадевы, он закрывает свою нижнюю часть тела ниже пояса тканью. Это его знак. Вот почему он всегда носит желтые. Он сам пришел, сделал его взрослым и женил на Радхе. И затем снова он стал ребенком. Это
только выглядит так, что он ребенок. Кто-либо может выглядеть как ребенок. Для кого-то из вас я выгляжу как 16-летняя девочка, как вы говорите, но я не такова. Когда, согласно подсчетам, мне 60 лет, но я не такова. Я не имею возраста. Я не могу сказать, какого я возраста. Это может быть 2 года, а может быть абсолютная старость. Может быть сколько угодно. И в его жизни все, что бы он ни делал, он делал с чистейшим пониманием. Так что в первую очередь он женился на Радхе. И позже, когда он пришел как ребенок, когда он был ребенком, он делал все виды проказ и шалостей, которые были не что иное, как сахаджа-йога. Это не было так, что он сидел и серьезно говорил о вещах. Но понемногу, здесь и там, он старался улучшить их чакры и поднять их кундалини. Конечно, реализация не была возможна в игре. Невозможно было дать ее. Предположим, что я просто играю с вами. Вы не можете получить вашу реализацию. Потому что на уровне сахасрары вы должны полностью признать. Это должна быть игра ясности. Конечно, вы можете просто поднять ваши руки и дать реализацию людям. Но вы должны привести их на уровень ясного, возвышенного понимания. А если вы придете и скажете, хорошо, сыграем в это, то все на этом и закончится. Вы должны сесть и медитировать. Как сказано в Гите, вы должны практиковать это. Поэтому нельзя сказать, что если вы все время играете, если вы только поете песни, или если у вас очень счастливое, очень сострадательное настроение, то это предел сахаджи-йоги. Это не так, это серьезная вещь. Так что, хотя он не дал им реализации, но он уменьшил в их умах напряжение так называемой дхармы, оков фанатизма, и сделал их расслабленными. Он хотел, чтобы они поняли, что дхарма – это не то, что порабощает. Вы должны подняться над этой дхармой и сами стать дхармой. Но Йогешваре нужно поклоняться с чистым сердцем. В такой атмосфере это трудно, я знаю. Вы только лишь выходите наружу и видите там ужасные вещи. Откройте любую страницу в журнале, там следующая ужасная вещь. Везде реклама. Я открываю следующую страницу, дискотека, и там и подобная глупость продолжается. И вы просто ничего не можете поделать с этим. И все это продолжается. Я имею в виду, что если вы посмотрите на это, насколько грубо, грязно и отвратительно все это. И для того, чтобы увеличить эту проблему, вперед выходят психологи. Они сами под воздействием своих методов, всего такого, они настолько одержимы. И их чувство нравственности абсолютно полностью в смятении. Без сомнений. Вы знаете о Фрейде, что случилось с ним? Он имел отношения со своей матерью. Он не мог даже понять. Я имею в виду, представьте себе, насколько дхармичен он был, крайне ужасный человек. У него не было даже этой чистоты для того, чтобы понять отношения с матерью. Я имею в виду, что прошлое этого человека четко показывает, насколько он был в заблуждении. Что было в нем? Такая грязь. Что он не мог даже посмотреть на свою мать с чистотой. Его глаза должны быть полностью в грязи. И я не знаю, каков он должен был быть, чтобы смотреть на, так на вещи. Уже трясет от моих вибраций.
Когда мы думаем о нем, как о Йогешваре, это означает, что мы йоги, а он наш Ишвара. Ишвару необходимо восхвалять. Вы должны восхвалять его. За его качество, как Йогешвара, потому что он ваш Ишвара. Так что вы должны превозносить его, но какое восхваление можно ему преподнести? Сегодня он родился. Что мы должны сделать при таком великом событии, при том, что он родился? Мы должны решить, что он наш Ишвара. Он есть аспект Ишвара. А если он наш Ишвара, то мы должны очистить наше отношение к сексу, грубому образу жизни, которое мы развили. Просто развернитесь и отбросьте прочь. Абсолютно. В этом не может быть компромиссов. А иначе вы не можете быть йогом. Вы не можете быть йогом. Вы можете стать очень могущественным, возможно, на какое-то время, потому что я играю с вами. У вас появляется идея, что вы очень могущественный и все такое. Это ошибочно. Так как мое имя Нирмала, так как мое имя Чистота, вы должны быть чистыми йогами. Никто не говорит, что вы не должны жениться. Никто не говорит, что вы не должны иметь никаких сексуальных отношений с женами. Это не так. Но это одна из вещей, которые люди могут избегать и извратить. Но другое, что является наиболее важным, что ваше внимание должно быть чистым от всех сексуальных влечений любого характера. Ваше внимание никогда не должно направляться ни на что подобное. Для меня, вы понимаете, предполагается, что я старая женщина. Я не вижу вещей, которые обычно видят люди. Это нечто удивительное. Вы понимаете, я вижу что-то и не понимаю, что происходит. Люди смеются надо мной. Они не понимают, как это я не вижу, о чем это. Или я не понимаю этих шуток. Потому что мое внимание никогда не идет на эти грязные вещи. Никогда не идет в эти вещи. Я не могу видеть. Кто-то должен мне сказать, что это то и то. Но они должны объяснить 10 раз. Так что все эти изощренные методы глупости, вся грязь, нечистота, которую мы накопили, пожалуйста, помойте ваши руки от этого. Это одна из вещей, которая не будет терпимого отношения в сахаджа-йоге. Я должна сказать это каждому сахаджа-йогу. И самим сексом вы не можете наслаждаться, если живете таким образом. В этой стране вообще не наслаждаются сексом. Никто из них. Только в стране, где люди невинны, вы можете наслаждаться. Если бы вы наслаждались, то не бегали бы от одной женщины к другой, вы бы не бегали от мужчины к женщине, от одного мужчины к другому, ко всем этим ослам и тому подобному. Это невозможно, что вы можете быть йогами со всеми этими грязными идеями. И затем вы не можете взрослеть, даже нормальный человек не будет взрослеть. В Индии человек, которому за 40, становится взрослым отцом. Оставьте с ним любую девочку, любого мальчика, ему в голову даже не придет, что что-то может быть между ними. Как только вы женитесь, этого не должно быть. Я имею в виду, что я видел своих зятьев, им никогда ничего подобного не приходит в голову. Так что постарайтесь направить ваше внимание на верный путь, потому что ваш Ишвара есть Йогешвара.
Следующий мантра. Положим правую руку на левое сердце. Пожелаем всем мира и любви. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Риши Матаджи. Мы прощаемся с вами, медитируем.